Тут, знаете, как интересно, в Украине абсолютно за все, что бы ни происходило, ответственный Зеленский. Вот Ну если да. надо кого-то обвинить в любой беде, больше всего меня, конечно, раздражает, когда есть те, кто обвиняет в войне Зеленского и то, что сейчас происходит. Это неправда. Война началась из-за Путина, из-за российской армии, российского общества. Да, все, тут как бы точка. Но в России Путин не виноват ни в чем. Он ни за что не несет ответственность. Свежие видео, они все очень похожи, когда, значит, там стоит самка, вот сейчас она разговаривает с этим мэром Орска, у которого квартира в Дубае, и она говорит, значит, ты в белой рубашке, я голая, за это ли, значит, умирал мой муж на СВО? У нее нет даже в мыслях спросить об этом у Путина. Для нее скорее вот этот мэр виноват, чем Путин. Это удивительная история. Но меня больше всего, Марк, интересует. Значит, мы говорим о том, что множество регионов, населенных пунктов, областей, ну вот в буквальном смысле они действительно остались голодными. Потонули дома, какая-то недвижимость, машины, деньги, сбережения, все на свете. То есть бедных стало еще больше. У кого-то уже мужья воюют, уже погибли, у кого-то потенциально, наверное, для того, чтобы выровнять ситуацию и заработать, могут пойти на СВО, да, и стать участниками этого преступления, отправиться на украинские фронта. Можно ли предположить, что, как всегда, даже эту большую воду и это событие, этот черный лебедь, который пролетел над Россией, что власть сможет его использовать себе в любом случае в пользу? Вы сами сказали, к ним никаких претензий нет, люди их на вилы не будут поднимать. Власть вообще все, что происходит, пытается или использует в свою пользу. Пытается, или у нее это получается, иногда получается хуже. Все. И войну в том числе. Хотя, казалось бы, это абсолютное зло, поскольку гибнут люди массово, ну, компенсируют они это рублишками и так далее, но это все равно все одна большая беда и горе. Власть всегда так делает. Российская власть делает всегда. Вот вы говорили о Зеленском, которого обвиняют. Ну, Зеленский с фронтов не вылезает. Зеленский, так сказать, со своим народом общается. Понятно, что это тип системы еще, ко всему прочему. Зеленский никакой не диктатор. У него есть критики, у него есть оппоненты, но это естественно, а как еще по-другому? Даже в условиях войны. Мы знаем всех этих оппонентов, и критиков, его беспощадно костерят. Конечно, в условиях войны есть ограничения, мы это понимаем. Есть и военная цензура, конечно, мы тоже понимаем. Все это есть, но это не отменяет сути системы. Это в главном не меняется, понимаете? Вот сейчас они будут говорить о том, что Зеленского полномочия исчерпались, поскольку он не проводит выборов. Кто он такой? Тип самозванец. Но это же ведь тоже правовой вопрос. Конституция трактует однозначно, как происходят выборы в условиях войны. Мы это много раз обсуждали. И это не делает Зеленского диктатором. Да, какие-то он допускает и ошибки, и его власть допускает ошибки, и есть за что их и критиковать. Ну, понятное дело, а любая власть бы в таком положении находилась. Любая, я подчеркиваю. И любая бы это делала. Ну, что же теперь? Только надо понять разницу, в чем суть, главная разница между Россией и Украиной. Очень простая. В Украине власть сменяемая. В Украине существует худо-бедно политическая демократия. В Украине существуют конкурентные выборы. Так или иначе, даже если сейчас они не могут быть проведены из-за войны. Не по воле Зеленского начавшись вот ни разу. Хорошо он в ней действовал как руководитель, плохо внутри этой войны. Но это после войны выяснится. Это потом будут разбираться, создаваться парламентские комиссии, там, бог знает что. А сейчас разница, повторяю, этих систем в этом. В том, что подневольный народ можно отправить на СВО, топить. И все же прав у него никаких вообще. Он не будет выбирать эту власть. Вот этот мэр Орска, он почему вышел? Для картинки. Ну что, тебе реально людям помогать? Да плевать он хотел, если у него квартира в Дубае. Таких надо ставить прямо к стенке и расстреливать. Мы же понимаем, что он коррупционер. Понимаете? Коррупционер ставить к стенке и расстреливать за эту квартиру в Дубае. Сложно проверить, как он эту квартиру достал, как он это взял, где он бабки на нее взял. Мы же дети, что ли? Ну что мы как ребятишки прям. Ой, он, знаете, за зарплату наработал на эту квартиру в Дубае. Да что, она у него одна, что ли? У него 100 этих квартир. Орск. Орск, это вообще город, ногой на ступи не заметишь, понимаете? А что творится выше? Но его выпустили как берлагу, понимаете, в известном произведении. Выпускайте мэра Орска на камеру, пусть его чехвостит фото и в грим, чтобы показать, вот же. Люди-то говорят, и люди-то какие, вдовы. Это к вопросу, кстати, перпендикуляр о том, как матери и вдовы, значит, или там жены этих мобилизованных, которые просят их ротировать. Вот эти настроения, они реальны. Я вдова, ветерана, солдатка. Дай мне там, что ей дай, что?
действительно не понимают взаимосвязь с войной и затоплением. Они не понимают этой взаимосвязи. Вообще не понимают. Что деньги ушли вот туда, а не на дамбы на ваши, которые прогрызли, кто там, кроты, ежи, муравьи, я не знаю, кто их прогрызает. Мыши прогрызли, мыши прогрызли. И у мэра у этого, значит, квартира в Дубаях, она что, мыши привезли по сусекам, понимаете? Вот он купил эту квартиру в Дубае. То есть он не зарабатывает. Я хочу сказать, что там мы, конечно, с вами на таких мелких историях никогда не останавливаемся, да, мы говорим о более глобальном, но там ведь несется просто сущий ад. Я всегда говорю, что мы так много видели, всего слышали, я все еще удивляюсь, я правда удивляюсь, да, когда россияне, значит, там себе насыпные дамбы строят, приезжают местные чиновники, дают им прочухан и говорят, убираем незаконно, или там еще что-то происходит. И у них эта несправедливость, она постоянна, да. И все устраивает. Но тотальность, она во всем проявляется, бесправие, беззаконие, это тоже тотально. Людям кажется, что тотальность это вот про наверху где-то о политике и так далее. Так права человека к этой части же относятся, права социальные к этому относятся, гуманитарные права, человеческие, humanity права, да. Они бесправны, эти люди. Значит, вас это все устраивает, раз вы не меняете положение вещей? Я сейчас слышу среди оппозиции дискуссии российской. В эмиграции сейчас, конечно, никакой оппозиции внутри России нет, все сидят, либо убиты. И начинается. Мы должны пожалеть русский народ. Как вы его хотите пожалеть? Нам тоже жалко русский народ. Но вы как его хотите пожалеть? А вот давайте с него всю бремя ответственности снимем. Все бремя. Не частично, не пол шишечки. Давайте все бремя снимем. Во всем виноват Путин, его окружение, власть как таковая, а народ не виноват. Он не может свергнуть, а ему не дали. Он не может. Как же? Это же больно сделать. Это же убьют кого? А сейчас что, не убивают? То есть, есть ли ответственность у народа перед самим собой? Я сейчас даже не говорю перед Украиной. Мы этот вопрос обсосали сразу с точки зрения, обсудили уже миллиард раз. Имеет ли ответственность, несет ли ответственность русский народ? Он вины, может, не несет, потому что это индивидуальная вещь, а ответственность несет. Вот он не виноватый даже человек, он против войны был, а все равно ответственность несет. И материальную, и моральную, и политическую. Но ничего ты с этим не поделаешь, потому что неотделимо русский народ от власти в России. Как их отделишь, как отслоишь? Вот как вы это сделаете? Каким пинцетом вы это все отслоите? А ведь перед самим собой. Вот когда ты эти права, в общем, не защищаешь, а вот на уровне картинки вам выдают, и это дают выпустить пар. Это что? Во-первых, это не меняет ничего. То есть люди не улучшают ни своей жизни, не добиваются ничего. Мы много раз видели, кто куда бы по поводу чего бы не выходил, все происходит как власти выгодно и делается в ее угоду. И ничего не меняется. Неважно, касается ли это ротации мобилизованных, касается это там, помните, в Башкирии протестов, да чего угодно. Чего угодно, ничего не меняется. Почему? Потому что люди не осознают своих прав, прежде всего политических, кстати сказать. От них все пляшет, все остальное пляшет от них. Если у тебя нет права выбирать власть, саму формировать ее, только все остальное производное от этого. И это не меняется. Кто-то говорит, это традиционная такая вот особенность русского народа. До известной степени да. Но кто сказал, что сверхусилие не позволит изменить это положение вещей? Кто сказал, что народы, нации не способны прыгнуть выше головы? Мы же видели такое. Ведь прыгают нации выше головы. Мне скажут, покажи пример. Пожалуйста, азиатских примеров налево-направо. Монголия вообще проамериканская страна. Южная Корея. Да, уж какой там режим, он через дорожку на Северной Корее, посмотрите. И другие такие же примеры. Да и там, так сказать, помельче примеры, там того же Тайваня, где Чан Кайши, это вообще была диктатура, так, на секундочку, генерал Чан Кайши, когда они перебрались с континентального Китая туда. И все же построили демократию. Да, не без западного влияния, да, не без участия Америки, конечно, но процветают же, смогли же. И осознали свои права. Ты поди у него эти права там отбери. Казалось бы, азиат, казалось бы, традиционная культура, предполагающая иерархию, поклонение высшим лицам из руководства, да, культ даже их. Культ же, он же тоже основан на почти религиозном или квазирелигиозном начале. В Китае или в любых других, синской цивилизации более широко. Но, значит, есть там, где это можно изменить, несмотря на сохранение отдельных традиционных элементов внутри политической системы. В Японии, в других местах. Так что, еще раз хочу сказать, если очень хочется из говна выбраться, ты из него выберешься. Значит, либо не достигли того пика, или не достигли того дна, как кому будет удобнее, либо изначально не способны, понимаете?
Так что пусть каждый решает сам для себя. И жители Орска, матери или там жены мобилизованных, или экологические активисты в Башкирии, или националисты, сепаратисты в Башкирии и так далее, пока не осознают массово свое угнетенное положение и готовность за это жертвовать, ничего не изменится. Насколько я понимаю, следующие на очереди это регионы, где начнутся пожары. По крайней мере, об этом говорят экологи. Это то, что мы будем обсуждать в будущем. Но получается, да, что в Белгородской области вне политики, в Орске вне политики, по всей России вне политики. И вы, получается, что жрете вот эти последствия. Все ради того, чтобы один очень немолодой человек продолжал жить в своем бункере, вы остаетесь без ничего. И это удивительно. Значит, и мужа потеряла, и дом, и Путин ни при чем.